Здравствуйте! Я хочу представить вам эту стильную сумочку Alessandro Beata. Модель выполнена из натуральной плотной кожи, украшена оригинальным принтом и стильной прострочкой, а также золотистой фурнитурой. Сумочка закрывается на молнию. Внутри два удобных отдела, разделенных карманом на молнии. В сумку вы сможете убрать все самое нужное, например, вашу косметичку, кошелек, зонтик и другие вещи. На дне есть металлические ножки. Приятных покупок!